Привет! Вы на канале Каскавел & Ко, и сегодня в роли Ко выступает мой добрый друг Дэн. Видео, как разжечь костер. Если вдруг вам стало холодно по каким-то причинам, вы находитесь в непонятном месте. Как разжечь костер? Для этого нам понадобится 3 канистры масла, вот 3 канистры, 1 канистра бензина, куча подготовленным материалом заранее. Мы берем 2 канистры с маслом, ложим их в костер. Вопрос у зрителей: канистры с маслом полные или пустые? Полные, конечно. Канистру еще одну с маслом мы не бросили в костер. Мы польем сверху маслицем, хорошим таким. Вот маслицем полили маслицем. Машинное Можно масло. не жалеть, как говорят. Маслом кашу не испортишь. Дальше берем бензин. Бензинчик, хороший такой бензинчик. Горит. Вот. Поливаем бензином. Поливаем. Дальше берем, что, спички есть у нас? Нет, зажигалка есть. Зажигалку. Берем зажигалку и бросаем огонь. Что, не годится? Ай, ёхта, это травушка, муравушка. Поджигай, ма. Поджигай. Йоу, посмотрите, какая у меня клевая зажигалка, а у вас такой, скорее всего, нет, потому что это моя зажигалка. Мы бензиночком, конечно. Поджигай, только аккуратно, не меняя траву. Горит. Вот, пожалуйста. Мы разожгли костер. Мощнейший костер. Вот так мы при помощи новейшего метода разожгли его. Посмотрите, как хорошо горит. Лучшего костра в жизни не видели.